Привет, Настенька, и всем гостям на твоем замечательном празднике. Я очень рада, что сегодня празднуется твой день рождения. Самое первое, что мне хочется пожелать тебе, это приобретать мудрость. Приобретай мудрость, глядя на своих родителей, читая слово. А также хочется пожелать тебе разнообразных полезных увлечений, чтобы твой каждый день был чем-то занят очень интересно. Осуществляй свои мечты, ставь цели, двигайся к ним дальше. Также узнавай каждый день, каждый месяц что-то новое для себя. И каждый раз, когда ты что-то узнаешь, познаешь, учишься чему-то, каждый раз восхищайся этому. Вот такое небольшое пожелание хочется тебе сказать в твой день. Очень любим тебя. Очень рада быть твоей тетей. Спасибо тебе, что ты есть у нас, что ты в нашей семье, что Бог подарил нам тебя в этот замечательный день. Hello, hi Nastya. What a privilege for our family, for us to know you. We love spending time with you and we miss spending time with you. And congratulations on this new milestone. And we feel so excited for you because we believe in the Philippians chapter 1 verse 6. And it says, and I am certain that God who began the good work within you will continue his work until it is finally finished on the day when Jesus Christ returns. So we are excited for it because we know and we believe that God will continue to bless your life, to enrich your life. Happy birthday, Anastasia. I miss you so much and I hope to see you sometime soon. May you never lose sight of God's unconditional love for you. As Romans 8 verse 39 says, nothing can separate us from God's love. I hope you're spoiled with many gifts and blessings. Happy birthday, Anastasia. Ever since I first met you, you have grown into a fine young lady. As you get older, times will get tougher and you might feel alone. But as Psalms 23 verse 4 says, even though I walk in the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me. I hope you have an amazing birthday and a special day with your friends and family. Есть обычаи у народа, древнего как мир, на бар-мицву и бат-мицву у евреев пир. Ведь для мальчика открылся вечный Торы свет, стала девушкой малышка, ей 12 лет. И давно ли снег небесный радость возвестил? Был над детской колыбелью шум волшебных крыл. Это ангелы Господни, силу обретя, захотели поскорее одарить дитя. И склонились к изголовью и сказали вдруг: красоту дадим здоровья и проворство рук. Сердце полно любовью ко всему вокруг. Пусть минуты горе злое и любой недуг. Пусть веселой и счастливой девочка растет, пусть она себе дорогу жизни обретет. Пусть судьбой достойный спутник будет выбран ей. Самых умных, самых лучших пусть растит детей. Anastasia, we rejoice with you today on your special day. God bless you. We love you and we rejoice with you. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of this earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. The
This is our prayer for you, dear Anastasia. May it be a very special day for you. Для нас большая радость сегодня, хоть мы так далеко находимся, но быть сегодня душой и сердцем с вами, дорогая семья Бычковых. Мы поздравляем вас с таким замечательным событием. Сегодня не просто день рождения Насти, а сегодня она достигает духовного совершеннолетия. И мы хотим разделить эту радость и поучаствовать в благословении и поздравлении. Настенька, мы виделись. Настенька, мы в последний раз виделись, наверное, 3 года назад. Я думаю, за это время ты поменялась, подросла. Но даже такой, какой мы тебя знаем и помним, можно сказать, что хотя официально сегодня, вот тебе 12 лет, и ты достигла совершеннолетия, но уже тогда чувствовалось, насколько ты осознанно веришь в Господа, насколько ты соблюдаешь в жизни Его Слово, и насколько Божье благословение уже пребывает в твоей жизни. Настя, желаем тебе всего самого наилучшего. Ты очень добрая, красивая, старательная, продолжай в том же духе. Привет, Настя, приезжай к нам, пожалуйста, скорее. У нас здесь лошади есть новые. Я научилась ездить галопом верхом на смайлике. Приезжай скорее на Сарьевы к нам. Настя, я тебе желаю здоровья и счастья.